Две звезды! Судьям очень важно убедиться, что конкурсант способен слышать партнера, а иногда и уступить ему даже в ущерб себе. Две звезды, две светлых повести. Пой. Ну, извините, я переволновался немножко. Две звезды, две светлых повести. В своей любви, как в невесомости. Два голоса среди молчания в небесном храме звезд венчания.